это? Это правда русская печка? Как она едет, а? Эта печка – дело рук еще одних местных умельцев. И это не декорация. Она не просто установлена на мотоцикл. Печка работает как надо. Из трубы валит дым, горят дрова. А ей хоть бы что. Едет себе, милая. Да еще и блины на остановках печет. С пылу с жару, как обычно на Руси принято. То есть печки сразу в рот. Потрясающий блинчик. Думаете, это все? Нет. По городу гоняет Печкин брат. Настоящий самовар. Я слышал, что в Тулу со своим самоваром не поедешь, да? А вот с этим самоваром можно поехать куда угодно.